Город любит тебя. Таким слоганом накануне открылся парад музыкальных мероприятий к 545-летию Чебоксар. Мои коллеги наслаждались джазовой музыкой вместе с чебоксарцами и гостями столицы. Этот город самый лучший, пели все собравшиеся на площади Республики. Две рок-группы, два оркестра, солисты и более 40 участников проекта «Танцующий город» объяснялись в любви чебоксарам. Горожане были с ними абсолютно согласны. Мероприятие отличное, настроение тоже отличное. Солнце, радость, тепло, доброта. Все посмотрите, какие позитивные, довольные, счастливые, самое главное. Чебоксары – мой любимый город. Я здесь родился, вырос, и я счастлив, что здесь живу. По-моему, самый лучший город в России. В выходные дни чебоксарцев и гостей столицы ждут еще десятки самых интересных праздничных мероприятий. Спортивных, танцевальных, выступления звезд, пилотажной группы «Стрижи» и многое-многое другое. Увидимся на площадках Дня города.